Лисицын. Это влог. Я иду сейчас со своим другом. Громкоговоритель для железнодорожников. Хотим побаловаться. Ну, если будет палево, убежим. Вот мой друг. Так, где он находится? Так, ну, когда мы будем подходить, я включу видео. Все, мы подходим. Вот. Это громко говорит. Так, Валя, говори вот на это. Как что делать, я не знаю. Давай еще раз. Так, сейчас стоим. Да я сейчас скажу. Подожди. Так. YouTube рулит. Ну такие есть, YouTube рулит. И где кого палево? Пока никого нет. Давай еще, давай. Как? Вон они. Я включу видео, когда мы подходим. Все, мы подошли к вагону. Сейчас мы будем залазить. Вот эти вагоны. Вот. После того, как мы говорили громкоговоритель, такое ощущение, как еще кто-то приедет, и нам хана. Валек, давай я буду первый залазить. Подашь камеру. Так, пока тут нет лестницы. Лестницу как найдем, так я и залезу. Они в конце или в начале должны быть? Ну, давай поедем между этими еще люди пролезут. Так, вот тут вот я полезу. Профиль. Сейчас попробуем.
Блин, ничего не слышно. Не знаю, то, что вагоны приединаются. Ага, смотри. Потом смотришь, как ты прыгаешь. Прыгать, потом снимаешь, как ты а вот и вагон начинает залаз. Так, мы еще хотим на выходных снять серфинг. Мы полезем на водонапорную башню и там заброшенный пионерский лагерь и на него полезем. Ну, да, и 8 километров. Валёк, но он там вот, скорее всего. А, Валёк, покажи, что эти девочки нарисовали. Валёк плюс Соня. Есть. Вот, есть. Так, пока мы посидим. Ладно, сейчас буду слазить. Вот так вот. Так, все. Камера. Камера, телефон. Следующее видео будет на GoPro уже. Так что... Что? Кто? Сирена? Валёк говорит сирена. Сирена, это значит менты. Ну ладно. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.